выехал с, Литмаша до, от конечной до конечной. Сколько он проводит этот самый, людей, пассажиров за один это рейс. И сколько он сдает денег в кассу. С, с, вот на, на, автостанции сел, да, на автопарке встал. Од, од, он проехал одну остановку, он заплатил 6 гривен. Он что, это деньги вам сдает или пока, или он получает билет? Нет, это все мимо проходит. На сегодняшний день, на сегодняшний день, людей ездят, ну, будем срать, брать в среднем, в среднем, брать, допустим, в неделю, ну, 200, 250, 300 человек. Вот и посчитайте, как содержать нас сегодняшний день. День. Да день. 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 на сегодняшний день. В неделю? Да вы просто грифуете. В день, в день, 300 человек, 200. Можно вопрос? На сегодняшний день установлен центр в Днепропетровске с повышением тарифов. Те маршруты, которые у нас здесь, собираются взять по 6 гривен, в Днепропетровске стоят 4,50, и некоторые Непропетровске... Все правильно. В Днепропетровске... Те маршруты, которые у них стоят 6 гривен, надо будет три раза по всему городу проехать туда и обратно и на, на, на пассажиров. Это раз. Второй момент. я раз в несколько месяцев попадаю на билет. Это крайне редко. Причем билеты такие стрёмные, там, гривны 50, 2, 50. Вот сегодня случайно знакомым попали билеты 3,50. Почему билеты дают 3,50, а мы за них должны платить 6? Сейчас мы уже установили 6, но билет это по 3,50. Момент номер один. Второй момент, который меня очень интересует, если билетов по факту нет, и их никому не дают, потому что я крайне редко вижу, вообще кто он получал, какие-нибудь. Где контроль пассажиров, где это поток раз, пассажиров метический, он нарисован из воздуха. Пассажиропотоки обследовались в городе. Было задействовано порядка 200 человек в течение двух недель. Там э, четные данные есть. Я могу четко ответить по льготникам. 25 человек мониторило 2 недели э, в октябре 2016 года. Я вам хочу сказать с полной уверенностью, только в автобусах с позначкой Пильговой в среднее статистическое, я примерно прикинул, в год перевозится вот этими людьми 900 тысяч человек. За 2016 год ваши предприятия выточены? Нет, не выточены. Просьба вам лично проконтролировать. Вы до участников лотов ваши водители выбрасывают Ну, вы не говорите, что выбрасывали. Были инциденты, да. были сною, но каждый конкретный случай разбирается и стараемся этого не допускать. Кто-нибудь видел, когда не путь, чтобы у нас выдавались билеты? Да. Да, Я это говорили. не там, не там, не там, не там, не там, не там, там, Водитель, чтобы не выдал билета, такого нет. Я удивлен был. Кстати. Все правильно. Могу даже Принести показати білети принос на Тут же схема, а ви навіть, Володима, схема Вісну, я то знаю. Що... Так, чи яка проблема в тому? Ви повинні видавати е, білети. Так, я так, думаю, так, так, що так, так, якби водії штрафанули раз на тисячу сьогодні і два на тисячу. Чоловічкий фактор, черп, фактор людини зник би. Бо я знав, що якщо я не видав е, квиток, то я просто буду мати штраф. Ну я контролювати. Водителя не будет. водитель сам себя не будет Начинает шапку на Опять же делались вот эти манипуляции, которые делаются с исполком Это не наши, мы всегда говорили что Давайте приходите, считайте, чтобы не получилось, что мы где-то делаем какие-то применения Вот мы говорим Бердянские пенсионеры платят 50%, нету пилиговых, ездят одноразных автобусов. Это не нарушает закон? Нарушает Местные советы сейчас могут это принять? Нет. По Почему не? Тогда. К нам очень много пенсионеров приходит. говорят, мы готовы 50% оплатить. Но это из 33 тысяч, это 100-200 человек. Все остальные сразу в суд, согласно Конституции, мы обязаны перевозить. Какие какие самые категории можно перевозить Категорії, які ми вивозимо за свой собственний счет, остальные категорії в пільгових автобусах, вони там практично без ограничений, там всі є. не недавно, буквально на днях, на восьмому маршруті. І я знаю, таких інцидентів дуже багато. Дитина показує посвідчення. Скажіть, будь ласка, це посвідчення. Це, ну, це посвідчення з, з багатодітної родини дитини. Ось тут же білет. В данном случае, что касается многодетных семей, на сегодняшний день там сделали э, категорию или как там там нет, там не написано, что многодетные семьи. Там есть код 36. Что такое код 36? Кто-нибудь из вас ответит мне? Это посвящение выдано мисс Теперь я хочу еще одно питание задать. Значить, якщо міськ виконком приймає рішення про підвищення тарифу, ви його щодень послухаєтеся і на другий день вивішуєте оголошення, що у вас піднімається тариф. А якщо міськ виконком видає вам посвідчення, відніше дитині, видає посвідчення, неважно кому, дитині чи дорослому, в нього є пільговий квиток, який видав міст виконком. Чому це положення ви не слухаєте? Квиток, и дитину, и работа... я хочу сказать дитину, принесли заплатить, потому что на улице было 20 градусов морозу, и он не захотел стоять и ждать автобус, который потому будет через три часа. В каждом конкретном случае мы разбираемся, но пильговый квиток, он работает только в пильговых автобусах, чтобы знать. Пожалуйста, социальные службы, там должна проводиться работа по правильности написания этих проездных билетов. Звоните, обращайтесь, по каждому случаю мы разбираемся. А будь ласка, Скажите, еду на работу, оплачу 6 гривен в автобусе Морозяка, жутко. Номер автобуса. При цьому, не помню номер автобуса, нет, 16 -й. при цьому на зупинке заходят люди, а двери не зачиняются, в Один зачиняє двері йде. Доїхали до наступної зупинки. Людиню так почти, що впихнули, двері зачиняються. За що я заплатила 6 гривень? Скажіть, будь ласка, я тут проєкт Цуцик. Він на кожній нові виходить, зачиняє двері. Це номер маршруту, а не номер автобуса. Ну подождите, у вас что, все 16 -е, -е, вот так двери зачиняются? Я же у вас не буду, но ты Давайте, когда вы ездите, с какой остановки? Я приеду, и мы вместе за ним В салоні запах солярки такий, що можна потіряти сознання, не знаю, дуже так сказати. Водію підходимо, каже: Ви чуєте, що у вас дуже дуже гарі воняє Він сказав: я шукав, але не знайшов. А якщо б дитина огоріла, б там в цьому автобусі, тоді ви теж питали би, а скажіть номер маршруту, ну їх якось перевіряти потрібно чи ні. А, ну, с утра где-то прихватить без заморозка. Да мне И нагрубили два раза. Это я просила сегодня билет. Сегодня, на пятом маршруте. Два раза он делал вид, что он меня не услышал. Третий раз, когда я уже потребовала, мне не дали, он так вот, на. Я говорю, хорошо, на нем написано 3,50. Почему? А я говорю, маршрут стоит 5 гривен. Я говорю, дайте мне тогда сдачу 3,50. Да сейчас. О, гривну 50. Да сейчас. Без разрешения с мы не могли еще провести билетов. Как было выделено решение с полкома, мы заказали, но, к сожалению, так быстро никто их не дает. Что нужно, чтобы водитель, когда ему дают кошки, выдавал билет? надо должность У вас водитель-контролер везде написано. Зачем вы говорите эту башню? Вы же сами говорите, что... Для того, чтобы проверять билеты, чтобы были во всех автобусах, надо ставить собаку, чтобы бегло за водителем не заставляло. Ну понятно. Если нет билетов, наказали, уволили. Вы же сами сказали справляйтесь, дайте Если дорогу, пусть другой придет человек перевозчик и будет работать. Я представнику нашей мискра. Да. Скажите вы, будь ласка, поднимите и скажите, скажите. чему не выдаются квитки, чему не мая контроля за этим. И, подождь, Потому что я не езжу в каждом автобусе и не увеличиваю людей. И, Питаж, я думаю, Дальше вопрос такой. Скажите, сколько, пожалуйста, сколько они получают, зарабатывают за год? Сколько они получают за год? Сколько там работают? Я никогда чужие деньги не считаю. Она не считает. Она не считает. Если вы не считаете, нехай ваша соседка скажет, если вы не считаете. Или кто считает? А нехай будет тут присутствовать тот, кто правда считает. Определенные я, виды затрат, которые не предоставили я, документы, вы не знаете, их они документы. Не я не кто знает. Он не кто знает, пришли туда тут Я нам заставить перевозчиков выдавать билеты. У нас есть какие-то рычаги по конкурсу, когда они проходили, они обязывались выдавать билеты. Они на основании каких-то расчетов своих это делали. Значит, я понимаю, это законно вообще требование к ним, что должны не то, что мы не можем заставить водителя, это не наша проблема. Правильно? Нет, ну, по закону Украины они обязаны выдавать билеты, это вы правы. И полномочия проверки выдачи билетов в Укртрансинспекции. То есть нам нужно обращаться в Укртрансинспекцию? Обратились. А уже обратились, есть обращения, но ну, не только по ним. Э -э работу мы начали. То есть те э, обоснованные тарифы, которые они предоставили, ну, к сожалению, это есть тариф. И мы пытаемся их уговорить, чтобы они сделали, скажем так, ну, не скидку, это грубо сказать, то есть ну, какое-то понижение, понижение какое-то. Потому что, ну, город обуренный, вопросов нет. Есть определенные прецеденты, вот вы и Канатов приводили, Херсон, то, что там остановились. Ну, к сожалению, есть проблема. Как у нас, у Влады, у нас нема марачага, нет коммунального транспорта. Был бы коммунальный транспорт, была бы какая-то альтернатива. И я уверен, что здесь можно было бы найти какое-то понимание.